друзья! Мы с нетерпением ждем вас в Квартимолл Клубе, для того, чтобы вы могли получить бонусную карту нашей партнерской программы и иметь прекрасные скидки у наших партнеров, которые помогут вам в ремонте, купить мебель, обставить квартиру и просто облегчат вам жизнь. Милости просим, ждем вас у нас, приходите, карт осталось очень много.